свой тело в прием, вся ваша техника станет намного более эффективной. Неважно, будь то удар или бросок. Понимаете, что если я бью только одной рукой, или если я бью всем телом, совершенно два разных удара. По силе, по мощности, по эффекту для противника. То есть, конечно, ударить всем телом гораздо эффективнее. Точно так же бросить. То есть, когда вы бросаете, вы все тело используете для того, чтобы выполнить технику. Бросок. Не только руками поднимаете человека, или просто бросаете, подбивать. Вот. Точно так же с болевыми приемами. Вот на примере сейчас КТГЕ мы с вами поработаем немножко. Техника, ее, наверное, все знают, но я редко очень встречаю людей, которые ее реально могут сделать. Она достаточно сложная. Есть несколько упражнений, которые позволяют ее улучшить, улучшить ее качество. То есть они позволяют научиться правильно синхронизировать движение всего тела. Техника очень простая, где у нас Саша? Техника очень простая. Выполняется вот Вы таким образом. Я беру человека за руку, поворачиваюсь и бросаю его к этой Сейчас я делаю неправильно, заведомо. То есть мои руки остались там, центр уже здесь, то есть я его просто не брошу. Для того, чтобы технику делать правильно, мне нужно потянуть его, повести руку перед своим сознанием. Вместе с ним повернуться перед своим сознанием, и вместе с ним выйти и всем телом. Вот если мне удастся использовать все тело, я сделаю технику совершенно расслабленной, без напряжения вообще. А если, например, я сделаю вот так, то, возможно, я вообще не смогу сделать прием. Либо если я сделаю вот так, а потом буду идти, тоже не смогу. То есть очень важна синхронизация. Одно движение. Даже без болевого воздействия я сейчас это делаю. Просто за счет выведения равновесия. Просто за счет выведения равновесия. Центральная линия моя. Немножко вперед.